Это удобно, потому что такой объем, и можно, например, на проекцию позвоночника и легких я этим мажу. Есть еще удобные такие роллеры, которые вот как раз точечно. И в них точно так же набираю масло. Вот тут вот видно уже есть. Капаю туда смесь. Здесь у меня чайное дерево. И вот у меня уже готовое лекарство, которое помогает